Приветствую, друзья. Прошла посылка с аукциона Виолити. Ссылочка будет на аукцион под видео, также закреплена в комментариях. Доставка 45 гривен у Полтавская область. Сейчас мы откроем и заценим посылочку. Хорошо у отправлять. В два раза, мне кажется, дешевше, как не крутые. А если еще вдруг, как говорится, как в сказке, вот тут еще есть такие пакованчик, хотя он уже используется, мне кажется, другий раз. А тут еще один пакованчик. А в этом пакованчике мы видим с вами еще один пакованчик. Как человек любит играть в эти скорбы. Что-то прятать, что-то не прятать. Но зато на упаковку не пожалуешься. Елки, не машай бы, походу, по идее. Вот такие знак. Ветеран войны. 41-45 так все рівненько, аккуратно, но шайбы не маги. Кто знает, за сколько купил вот такой, напишите в комментариях, ветеран войны. И у нас еще один. Еще тоже без шайбы. Шайбы отдельно куплять придется, чи як. Вот такой знак. Третий разряд тоже напущить в цену Обошелся мне такой знак. Я не знаю, где он закрутки подил, и чему их немає. Не понимаю. Может забыл накрутить. Немає ничего. Напишите, кто знает, за сколько цей знак я взял, а за сколько цей знак. Кто вгадает цену, я напишу ок. Аукцион Виолити, ссылочка под видео, также закреплена в комментариях.